Ты точно об этом думал? Мне не нужно много изменений, достаточно просто обновить интерьер. Обновление интерьера может быть отличной идеей. Иногда достаточно смены мебели, освежения стен или добавления новых акцентов. Я помогу предложить именно те изменения, которые освежат пространство и сделают его более удобным и стильным. Я боюсь, что дизайнер будет навязывать свое видение и не учтет мои потребности. Я всегда придерживаюсь принципов активного слушания и внимательного подхода к вашим запросам. Вместе мы обсудим ваши желания, и я предложу идеи, которые будут соответствовать вашему стилю и функциональным потребностям. Подписывайся, ставь лайк, напиши в комментариях плюс, и я отправлю тебе бесплатный гайд, на чем можно экономить в интерьере, а на чем нет.